Собачки идут. Пойдем, пойдем, пойдем. Вперед. Ну что, пойдем домой? Погуляли, со всеми поболтали, зайца сфотографировали. Здесь еще один есть заяц, также налепленный на ствол. Но я была без телефона. А сейчас, наверное, на солнце заяц стаял. Какие интересные задумки. Очень мне нравится. Так, здесь надо смотреть под ноги. Ну что, спасибо всем, кто был с нами. До новых встреч.